It began, as always, with the desire for power. The need to conquer. The hunger to consume. Inevitably, this led to conflict. Humanity fought an endless battle against itself, until it was forced to unite against a power far greater than it had ever known. But even united, humanity left only destruction in its wake. Despite their best efforts at survival, the humans of Sierra continued to march blindly to their imminent doom, unaware that their misguided attempts at retaliation were only leading them ever closer to extinction. They had thought us crippled by their weapons of mass destruction. But to survive is to endure and prosper. And we have most certainly survived. Jacinto now stands as the last bastion of humanity, a final, desperate defense in the face of impossible odds. In a way, I pity them. That humanity, as always, brought this war upon itself. Всем привет, дорогие друзья, с вами снова Александр Плав, и сегодня мы проходим вторую часть игры Gears of War. Поехали! They're getting bolder. Those gears were guarding Pomeroy Depot. Damn, that's just down the road. Exactly. They're moving deeper every day. At least we got reinforcements. Yeah, but for how much longer? Okay, I'm heading to the hospital now. I need to check on that lead. Thanks, Anya. Good luck, all right? Sergeant Phoenix! Are you Sergeant Phoenix? Delta Squad? I'm your new trainee. And green as grass by the looks of it. Time to train the Rook? Пропустите обучение. Pomeroy? Hell no, they need me on patrol, not training some jumpy kid. Of course. I'll see you inside. Private Ben Carmine, sir! Reporting for duty, sir! Welcome to Jacinto, Private. Your first order is to guard this spot. You stay here until we get back from patrol. But sir, there's nothing here to guard. Sounds like a good first assignment to me. Stay put. We'll be back, kid. Он реально будет стоять, что ли, на одном месте? Вот этот прикол. Ну, наконец-то. Заряжаем оружие. Так. Anya, what did you find? A lead on a Django, but it doesn't look like she... I'll fill you in later, Dom. I have to get back to control. All right, Anya. Good luck. Damn it! Kill these goddamn grubs. Let's move. Автоматическая дверь. Ну что, погнали. Нужно отразить атаку. Атаку на Хасинта. Ty, good to see you. What are we looking at? Locust Reed, follow me.
Так, ну что ж, они здесь локастов называют саранчой. Ну ладно, мы тогда будем называть их саранчой. They just don't realize they've been sent on a suicide run. Maybe they're just desperate. What do you mean? Maybe the light mass bomb hit them harder than we thought. Or maybe something else is going down in the hollow. I don't know. Так, автоматическая дверь. Коррозия легких. Это что-то новенькое в плане заболеваний. Коррозия легких. Так, может сюда, нет? Ну да, сюда. Так, вдоль окон занять позицию. Окей, Дельта, я снова онлайн. Мы подтвердили присутствие локуста в госпитале. Я повторяю, локусты в госпитале. Блин, чертова саранча уже в госпитале. Да, ну теперь у нас есть power-outage, тоже. Я на это. Я тебя посмотрю. Контроль out. Hold fire till they're right below us. We want to get as many of them in the courtyard as we can. Most of those supplies are actually fuel tanks, Delta. Part of the ambush. Но это я понял, что нужно взорвать эти баллоны. А, это... Да, ё-моё. Взорвётся. Оу, ес. Эх, блин, чё за сдетонировал-то? Все, все двери открываются. Так, разбить оставшиеся силы сранчей в госпитале. Но это мы можем. Вперед. Это наш. Все, теперь берем дополнительные патроны. Так, он вижу там дверь внизу, открытая. Но нам, по всей видимости, нужно будет спуститься вот по той лестнице, но обойти вот с этой стороны. О, смотрите, кто идет. Да блин, почему я не могу спрятаться? Вот, теперь могу. Так. Давай, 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 гаси его. Да я думаю, что можно в наглую прямо идти и вот так вот его гасить. Так, так, так. Все, еще оружие взяли, да? Так. Ага. А, еще приблизить можно, понял. Ну чё, круто! А мне нужно вниз спуститься здесь. Да, спускаемся вниз. Как бы тут никакой засады не было. Вон там открытая дверь уже. Она, кстати, открыта. Замечательно. Не придется тратить на это время. На открытие. Так, что здесь у нас? Здесь что-то мигает. Ой-ой-ой-ой-ой, как напугали. Сейчас мы им тут устроим. Ай-яй-яй, привет. Как дела? Ой. Черт, надо было добить его. Добиваем. Так, можно еще, кстати, клево, можно использовать тела как живые щиты. Ну, ладно, неплохо. Замечательно. Так, кстати, вот Грены, наконец-то. Sweet. Так. Так, что у нас здесь? Ай-яй-яй-яй-яй. Так, давайте-ка посмотрим, кто у нас здесь. Чё за чёртовы пришельцы? Оу-е! А ну подохните. Так, вот там кто-то еще бежал, кстати говоря, мне показалось. Нет, добиваем, добиваем, добиваем. Ес, молодец. Так. Не, нам патрон пока не требуется. Что за личинки? Я хочу на них посмотреть. Что это за личинки?
Так, вот здесь открытая дверь. Ух ты, следы крови. Здесь явно кого-то сожрали. Вперед. Ай-яй-яй. Ну что, надо его добить. Все, он упал. Так, подождите, у меня другое оружие. Вот это вот, где можно посильнее... Ой, извини, брат. Извини, если что не так. Так, пересек... Стоп. Фак. Блин, и как с ним бороться? Куда он вообще полетел? Вот он. Что, смогу его забить, нет? Блин, такой он жесткий вообще, просто ад. Вперед. Что стоять здесь? Ой. Думал, чертов враг. Вперед. Надо отбивать госпиталь. Оп. Я слышал. Кто-то вякнул или мне показалось? Так, вроде все спокойно. Блин, а где они болтают? А, вот они. У меня, кстати, грена есть. Предлагаю использовать. Давай. А можно и вслепую. Давайте вслепую бросим. О, да. Повыше. Да черт, что я его не могу достать никак. Да, чтобы нормально кидать грены вслепую, нужно долго тренироваться, видимо. Вот так вот. Разобрались с ним нормально. Так, тут, по-моему, где-то еще один был. Вон он. Эй, пошел. Так, давайте посмотрим, как можно прикрываться. Вот мне просто интересно. Ой. Ой-ой-ой. Какой жестокий. Но ничего, ничего. Это жестокость на войне, поэтому это нормально. Так, они расползаются по улицам города. Надо этого не допустить. Так, где-то чертова сранча. По вентиляционным этим камерам они навряд ли будут ползти. А чё такого? Давайте прям в наглую. Ой, извините. Блин, вообще крутыши. Блин, чуть нашего не замочили. Отойди. Я не могу в него стрелять. Личинка уткнулась Харри в салат. Тут еще я могу их распилить нахер. Вот так. Так, ну что ж. Да, можно идти далее. Даже не можно, а нужно. И, скорее всего, на второй этаж. Фак. Понял. Это наш вертолет упал. Наш вертолет подбили. И, кстати, здесь есть газовый баллон. Давайте-ка его. Опа, смотрите, как жахнет. Порядок, порядок. Так, опять они. Саранча чертова. Лагастые.